Жания. Жания. Ой, я упала. Что? Перестань, пожалуйста, храпеть. Твой храп меня раздражает. Ну ладно, смотри. Ты сможешь. Нет. Ой, нет. Если салфетки возьми, засунь себе в уши. О, классная идея. Можно попробовать. Ну, и немножко ближе потом это сделала. Ну, это похож. Надо как-то это с этим покончить. Я должна это сделать ради моего сна. Ну ладно, я пойду. Ой, черт. Неприятно вообще-то. Уже 8 утра. Два, три. Идем снимать теперь видео. Нет.